Здравствуйте. Поехали. Здравствуйте, друзья. Сегодня я предлагаю вашему вниманию экстренное интервью с Михаилом Устиновым. Сегодня мне хотелось бы поговорить о памятнике Феликсу Эдмундовичу Дзержинскому, которые хотят восстановить на Лубянской площади организация, которая называется якобы «Союз офицеров». Но я помню, что раньше эта организация называлась «Союз советских офицеров». А поскольку советская власть кончилась, она является преступной, как мы перед этим говорили, то поэтому Союз советских офицеров – это провокационная организация из наиболее агрессивных, наиболее злобных и грубых, глупых людей, бездарных, которые, к сожалению, очень дурно вели себя в Приднестровье, якобы помогая казакам. Они стреляли в спины казакам, они нападали на казаков. И нам говорил командир в свое время в Приднестровье, что, пожалуйста, к этим казармам по одному не ходить. Они нападут на вас. Вот такой был инструктаж под Бендерами, когда мы находились на позиции. То есть, если наши командиры даже прямо предупреждали, что к этим казармам даже подходить небезопасно, потому что люди называют себя соратниками, а любая подлость от них может произойти, то понятно, что их считать благородными людьми, считать достойными людьми просто невозможно. Это провокационная просоветская организация. В чем суть дела? Феликс Эдмундович Дзержинский, если мы помним, это сын польского князя из обедневшей княжеской семьи, который с самого начала своей революционной деятельности состоял в польской националистической организации, задача которой была выявлять агентов Третьего жандармского управления и их убивать. То есть, почему Дзержинский сидел в тяжелых условиях, в кандалах? Потому что он изначально занимался убийствами. Если Ленин занимался бумажками, если Ленин, допустим, брал деньги, которые грабили ему Ганецкий и Камо, да, то Дзержинский сам участвовал в убийстве людей. И когда Ленин узнал о существовании этой польской националистической организации, он сказал: вот хорошо бы нам такую же тоже завести. И пригласил Дзержинского вот под свое крыло, где он и оказался. Но если мы знаем биографию Дзержинского, что мы знаем, что в своих юношеских дневниках он писал, что я хотел бы иметь шапку-невидимку для того, чтобы убивать безнаказанно русских людей. Вот что он писал гимназист. Вот. Ну, собственно, мечта его сбылась, и в ЧК он убил очень многих. Нет имени страшнее моего. Вы знаете, вот так он о себе говорил. И кроме того, если мы возьмем любые воспоминания о Феликсе Эдмундовиче Дзержинском, то они даже в советское время начинались очень часто со словами, со слов. Меня встретил человек с наркотическим взглядом. Это пишут очень многие, кто впервые видел Дзержинского.
вне зависимости от политической принадлежности этого человека. Ну, почему наркотический взгляд? В советское время, кстати, советские историки, когда я в 1975 году обращался к историкам и спрашивал: слушайте, что Феликс Эдмундович действительно был наркоманом? Говорит: ну да. А как? Ну, вы же понимаете, что он долгое время сидел в кандалах, он испортил себе почки, и он этими веществами, что говорили историки в советское время? Никто из историков, если этот вопрос задавался прямо, не отрицал, что Дзержинский наркотиками снимал боли почечные. Якобы он простудился, и у него все болело после тех кандалов, которые он долго носил в тюрьме. Это да. Но также любой человек скажет, любой человек, если он снимает боль наркотиками в течение хотя бы месяца или двух, становится хроническим наркоманом. Любой человек это подтвердит, любой врач. Поэтому что было раньше, курица или яйцо? Сначала он стал наркоманом, потом революционером, или он стал революционером, потом стал наркоманом. Результат от этого явления не меняется. Человек больной, человек, зависящий от наркотических веществ, и в глазах это видно было посторонним, даже людям, которые просто на него смотрели, с ним встречались, такие воспоминания существуют. И они печатались даже в советское время. Вот почему-то очень жалко, что многие, вот Рашкины, Плюшкины, то есть Платошкины, все вот эти уроды, никто из них никогда не пытается даже вспомнить, что писали про тех же людей в советское время. Другой момент, поверьте, что и полное собрание сочинений Ленина тоже, действительно, там он употребляет слово, извините, любимое словечко Ленина «говно», которое он употребляет в письмах к дамам, к женщинам. Какой же он дворянин, если он в письмах к женщинам употреблял такие слова в 900 году. Вот я это нашел, в 75-м я читал, мне было жутко, я боялся. Как же это так? Ленин, самый человечный человек, такие слова употреблял в письмах к женщинам. Это вообще жуть. Вот. А Дзержинский был наркоман. И представьте себе ситуацию, что этот человек имел привычку, очень любил допрашивать по ночам. А вы можете себе представить, если наркоман вас допрашивает ночью, что он может себе позволить? И что фантазия наркомана может ему подать среди ночи, и какие обвинения вы подпишете после беседы с этим лицом. Вот, поэтому это очень серьезно. И его даже говорили, что нельзя допрашивать по ночам. Это же был вопрос поставлен, почему Дзержинского сняли из ЧК и поставили восстанавливать железные дороги, кажется, да, он восстанавливал. Вот, потому что, извините, конечно, наркоман среди ночи может сделать с человеком что угодно. Вот, собственно, памятник кому стоял на Лубянской площади. И представьте себе, сейчас, когда мы все это знаем, что это один из людей, который организовывал геноцид русского народа, может ли этот памятник стоять в центре Москвы? Все-таки этот человек был русофобом и врагом России. Но нельзя, это единственная страна, наверное, в мире, где памятники ставят врагам своей родины. Мы дошли до полного абсурда. Поэтому я призываю всех проголосовать не за наркомана Феликса Эдмундовича, а все-таки за святого, благоверного. И смотрите, даже выбор какой. Наркоман, стремящийся к жертвам,
или защитник Отечества, который всю свою жизнь положил на благосостояние и улучшение своей Родины. Сами выбирайте, кто ближе вашему сердцу. Спасибо. Все.